Сейчас я.
можно обязательно взять и тебя ночью. Добро? Потому что девчонка для ночи не мягкая. Купальский нож это не купальный. Правда? Это не дело. Хорошо, а ты дефицированный, да? Там, где не делали, да?
сожалению, немножко плохо фокусируется. Солнце против камеры. А я не умею. А кто где играть? Я только на нервах. Да, я решил запустить стрим, не знаю, насколько хорошее качество, но я параллельно стараюсь некоторые моменты буду записывать на видео с помощью нормальной камеры. Где твой отдых, брат? Погоны, взирай, зоны. Сейчас, пусть не брат. Да. Это Ангелина!
Ангелина. Давай, дякую.
дякую вам. Конечно. О, блин, я кусок тоже. Я смотрю такие.
Влад, можеш там такий фільм? Влад! Thank you.
Чисто не Зараз сябри, я іду рихтувати крупні, а потім принесу. Похоже, вона зараз буде приготовлення крупних. А ти не вириваєшся на поправку? Можна, якщо не маєш, будь ласка, свободний мікрофон. Ні. Так не треба музика. Сябри, зараз я йду готувати крупні. Через годинку я принесу. Поки що знайомці, гуляйте. Гуляйте у подушці. Все, я вас буду чистувати ще крупні. Да, мы давай точно ему в руку дадим. А какую их сторону поддержать? Вот так иди. Я, если не той стороной, Паша, я тебя забью. Не, педалом зажег, так вот вниз. Чуть не было третьего горелого соседа. Да я поддержу. Ведь тебе нельзя доверять, понимаешь? Да, я заткнись, но... О, там кто-то купается. Сейчас когда? Купается? Сейчас мы... Коптилки купаются. Ладно, это мы что?
Пошире. Это уже интересно. Я ще будем прыгать про вогнище, как подъедим. А то ослабли, правда? А то ослабли, сябры. Думаю, неприбыльно. А что мы скандовод? А можно по-русски? Что еще раз? Скандовод имеет новое слово. Возможно, я его запомню. Тихо, не будем. Я понял тебя, мы будем. Ну як? Ну не стоит. Смашно, правда? Да. Если захотели, сейчас мы дадим. Первое яечко, там без блина. Будешь светить, а ты будешь тримать блины. Мы сейчас дадим хлопчику. Он захотел есть. Яечко, да. Ты будешь на шелке с блинами снимать. Каждому выдавай по одному блину. А я пока балочку яечко. Да не знаю.
Ой, какая смачная яешня. Девушки, хлопцы, яешня ритуальную. Дружа. Отсюда он, убери эту корягу. Сейчас, подожди. Вот через пару минут, сейчас он сгорит. Через полчаса. Я ведь уже и дед считает. Я их и муку своих дождал. Дома ударился. А там была скользкая. Взял ты железо. Крышку положил. Да нет. Закрыто. Я в том году прыгал, тот вкус, тот вкус. Ну, понятно, что не надо, Вяночки извивает, а я поспеваю. Я как голос, это нас, я не знаю, как он поет. Полинка, куполинка, темная ночка, темная ночка. Так я ее пропел, а я заново начинаю, я не могу твоя дочка. Тёмочка у садочку, ружу-ружу поле, ружу-ружу поле. Что тебе в руле? Белый а я не переводчиком, как поеду сам. Дякую, дякую вам. Вось, вспомнил вас, я перевожу. Дякую. Брисянский вообще кашу поеду, правильно? Это нас есть мы поедем. Есть разница? Да что ты перебираешь? А вот как запутаешься. Тут сзади камера. Так, у вашего Дима, смотри. Я могу отойти чуть-чуть. Ага, тут Димка. Димка, это... Ни на кого бы не наступился. Убери эту головешку, покажу. Так, Виталий, все, достатково. Поехали. Какой на него? Ту головешку уберите. Хорош, ты быстро. Ага. Шмоньку до вас достаю. Поехали. Опа! Опа! Молодцы! Я тоже хочу! Вот она. Давай, Маруся, давай. Опа! Куди раз, два, три? Ебануть. Сняй! Через цей бок. Раз, два! Нет, не готов! Опа! Молодцы! Видишь? Школьники не спрашивают, не снимайте сразу. А молодцы, видишь, вот? На, возьми. Поехали. Придется
Леня, пошли с тобой. Да, на пистол. Пошли. А почему не поцеловалась? Я один. Можно поцеловаться? Такие праздники. Марина через костер прыгнула, стала поцеловаться. Ходи, поцелуемся. Поцеловаться. Три. А я не бояться. Ой, молодцы, молодцы. Ага, не надо. Стой. Маруся, поцеловались? Раз, два, три. Вперед. Всех поддавало уже замуж. 50, ну да, расхватали. Так это 50 тысяч. Это старые деньги. Конечно, расхватали. Каждый раз поехать. Кто ж там будет жить, колебавка? 10 рублей это 100 ко мне тысяч. А кого ты хочешь? А за месяц? Желательно в каком. Так Анжелочка, за это брал не ту какую-нибудь печь. Вы знаете, его возьмите, да? Да. Да. Ой, как не, ну как бы, а Саша проложила себе. Половина ведь.